Здравствуйте. В эфире программа Тема дня и сегодня у нас в гостях депутат Одесского городского совета Дмитрий Спивак. Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня все внимание одесситов было приковано к событиям на Думской площади, к мероприятиям в мэрии. Но об этом чуть-чуть позже. Я бы хотела начать нашу беседу с, вашей сегодня с того, чем мы закончили в прошлый раз в этой студии. Вы тогда говорили о плане, который должен вывести страну, Украину. План, написанный вами, ну, на какой-то новый уровень. А, как вы считаете, вот сейчас много действительно с нашей последней встречи изменилось в государстве. Как вы считаете, что-то из этого плана было реализовано? И ну, есть ли возможность сейчас пожинать какие-то плоды этого? Ну, первое. Э думаю, что ни о каком пожинании плодов сегодня речи не идет, потому что страна э, в руинах в полном и переносном смысле слова. Страна в руинах экономических, политических и социальных. Посмотрите, что еще до сих пор делается на улицах, и тогда мы с вами поймем, о каких плодах вообще идет речь. Второе. Мы сегодня вообще находимся в другой стране, в другой системе координат. То, о чем даже неделю тому назад, я думаю ни один человек в нашей стране и за ее пределами, наверное, в том числе, даже представить себе не мог. Мы сегодня по де-факто и по существу живем в стране, из которой ушел, убежал куда-то президент. Да его сегодня нет. Теперь о плане, что сделано, что не сделано и что надо сделать. Верховная Рада нынешнего созыва, нынешнего состава. Думаю, что сегодня выполнила некую историческую миссию, предназначенную ей. Проголосован возврат Конституции 2004 года. Очень жаль, что это голосование стало возможным только после такого количества крови и смертей. Очень жаль, что наши народные депутаты, которые сегодня перекрашиваются в разные цвета с быстротой, не знаю, какой-то ну, автомобиль, да но очень жаль, когда все это можно было делать в нормальное, в нормальное мирное время. ну к сожалению, к сожалению, глубочайшему сожалению, предыдущий режим не хотел понимать слова, не хотел понимать призывы. то есть произошло то, что произошло. мы вернулись Я к конституции Возвращение к Конституции вы как раз и говорили об этом намного раньше. То есть это было самое главное, одно из главных требований, которое, собственно, выдвигали. Безусловно, ну, чтобы телезрители наши люди. понимали, 2004 год это все-таки система координат управления государством парламентской президентской республики, где э, все полномочия сосредоточены в трех центрах влияния. Да? То есть это уход от этих диктаторских полномочий, э, которые, собственно, наличие которых у уже экс-президента, можно так сказать, и привели, в общем-то, к этой... Практически гражданской войне, которая уже была практически на пороге Украины. Ну, вот вы говорите о, о перекраске собственно, нынешних представителей парламента. Может, возможно, они тоже несут ответственность за ту самую э, за ту самую кровь, которая была пролита ради возвращения к Конституции 2004 -го ну, года. Я же поэтому и сказал, что нынешний состав парламента свою историческую роль сейчас выполнил. Ну, или за или, или еще кое-что нужно сделать для того, чтобы а, а, полностью выполнить свою историческую роль. Конституции вернулись, досрочные выборы президента назначены. Далее, по моему глубокому убеждению, необходимо формировать коалиционное правительство, принимать избирательный кодекс, новый закон о выборах в местные советы, о выборах в Верховную Раду Украины, совершенно по другому принципу переформатировать Центральную избирательную комиссию. И вот на этом, на мой. Взгляд и, по моему глубокому убеждению, нынешняя Верховная Рада должна сказать все, стоп, и, сложить, после, свои и сложить свои полномочия. Кстати, это был один из главных первоначальных требований всех майданов на всей стране: перезагрузка власти, не замена одного лица на другое, не замена, а, а так сказать, одной одного фамилии лидера одного на... лидера на другого, а полная перезагрузка всей системы управления в государстве. Но несмотря на то, что три месяца стоя на майданах люди требовали досрочных выборов одновременных президента и верховной ради Украины, сегодня в здании под куполом о второй части этих требований как-то забыли. Как-то забыли, да. да, как забыли. Не вообще. По Считаю, что основной итог того, что происходит и происходило в стране, следующий: люди почувствовали, что они сила люди почувствовали, что к их мнению нужно и будут прислушиваться к политике. Если эту тоненькую нить сегодня не почувствуют политики, которые сегодня пришли как бы к власти вот на такой революционной волне, то это все может повториться. Еще раз хочу повторить. Вот эти все заявления, у нас кто-то выходит, кто-то там уже в Ефремов обвиняет Януковича, кто-то еще. То есть, ну, Друзья мои, а где вы были месяц, помните, как у Райкина, а где ты был с 8 до 11? Сегодня выход из фракции в партии регионов это ⁇ уже, это уже не поступок смелости. Не надо обладать большой смелостью, чтобы сегодня совершать подобные действия. Но большинство сегодня какое-то сформировано, там все постановления, законопроекты штампуются, но я еще раз и еще раз говорю. Досрочные выборы президента, после чего необходимо формировать новые институты исполнительной власти и идти на досрочные выборы Верховной Рады Украины в соответствии с Конституцией 2004 года, то есть на пропорциональной спискам. основе. Я бы туда обязательно ввел бы по открытым партийным спискам, не по закрытым, а по, парти... а по открытым. Иначе мы так будем ходить по кругу и постоянно наступать на одни и те же грабли. Что касается сегодняшних попыток формировать правительство, то мне очень бы хотелось, чтобы все, чтобы мы с вами не стали бы свидетелем, свидетелями очередных кулуарных договоренностей. Мне очень хотелось бы, чтобы в процесс формирования нынешнего правительства, в нынешнее катастрофическое, с точки зрения экономической ситуации в Украине, время, чтобы процесс происходил открыто, и чтобы люди, которые придут не только на должность премьера, а и на должности министров, глав государственных комитетов, наверное, будут изменения в региональных структурах исполнительной власти, УВД, СБУ, прокуратура, весь комплекс, то есть страна в разрухе. И сегодня для того, чтобы это все собирать по кусочкам, для того, чтобы это как-то скраивать и сшивать, сегодня нужен исключительно, Алиса, исключительно профессиональный подход исключая, извините за эту автологию, какой-либо а, вот такой, знаете, политический а, подтекст. Ну, посмотрим. Безусловно, но ведь и на местном уровне тоже вы уже затронули о том, что э, здесь должно поменяться все, вся система. А в Одессе, я так понимаю, тоже никто не хочет наступать на те же грабли. То есть для этого и в Одессе должны быть проведены выборы, и в Одессе должны измениться лица, которые занимаются сейчас жизнью города. Или не должны? Мы говорили с вами в начале программы, что количество революционеров, количество вовремя осознавших, так в кавычках, что происходит в стране, количество людей, которые быстренько пытаются переориентировать свою позицию, это количество растет ежедневно. Да? Надо отдавать себе должное и надо отдавать себе отчет в том, что все предыдущие 4 года, все решения... На Думской площади 1 принимала одна фракция, которая насчитывала 74 человека. Мы с вами в этой студии, вот в этой студии, об этом говорили много кратно. Совершенно очевидно, что все проекты решения, которые предлагали мы, находясь в меньшинстве, практически все они были отклонены. Нас не слышали, нас не слушали, нас не хотели попросту, попросту слышать. Поэтому сегодня, и я сказал об этом на вот этом утреннем расширенном собрании, которая проходила в формате такой дискуссии диалога как мы будем жить дальше с общественниками с представителями разных политических сил а, алис сегодня в одессе так же как и в любом городе украины сегодня полярные мнения это естественно кто-то поддерживает одних, кто-то поддерживает других сегодня мы Нужно должны найти сделать, что это общее для этих безусловно общее это мир и сделать так чтобы в нашем городе больше не проливалась кровь чтобы в нашем городе больше никогда не избивали журналистов, как это было 19 февраля, а эти случаи сейчас еще да, продолжаются -то... точечно, но продолжаются. Сегодня мы как городской совет и я сказал об этом своим коллегам, мы должны сегодня а, на правах единственной, ну так сложилось единственной легитимной власти на территории города Одессы, мы должны совместно с УВД города, СБУ, службой безопасности, прокуратурой, ну а, сделать все возможное, чтобы вот эти столкновения больше не проходили в городе. Будут митинги в Одессе проходить? Конечно, будут. Если в нашем городе радикально настроенные люди в ту или иную сторону, ну конечно, они есть. Создаются ли какие-то там дружины, как сегодня мы услышали, какие-то дружины, самообороны, от кого-то этому процессу препятствовать трудно, потому что мы находимся в такой ситуации. Но! Руководители этих подразделений, руководители этих дружин должны осознавать свою ответственность за то, что происходит в городе, и, и это а, следить за правопорядком в Одессе можно и нужно только под руководством и с участием и при координации всех этих действий со стороны депутатского корпуса и со стороны руководителей а, а, правоохранительных структур. Что касается будущей работы депутатского корпуса, возможных выборов и смены лиц. Я надеюсь, что сегодня нам станет легче пробивать те вопросы, которые раньше нам не удавалось. Первое. На следующую сессию я сегодня об этом сказал. Мы вновь зарегистрировали законопроект, проект решения об изменении в нашем регламенте, цель которого Запретить. До глубины известно и знакомо, да, Это прекратить это позорное явление голосовать чужими карточками. Не будет больше в стенах Одесского городского совета кнопкодавства. Я в это верю. Я абсолютно убежден, что в сегодняшней ситуации депутаты, сегодня уже не поймешь из каких фракций, но большинство депутатов поддержат этот проект и каждый будет отвечать и нести персональную ответственность за свои действия. А дальше, конечно, нужно садиться и пересматривать. Многие решения, которые напринимались в предыдущие годы, и касательно строительства, и касательно, касательно парков, и касательно склонов, и касательно пассажей, и так далее, и так далее, и так далее. Есть чем заниматься. Поэтому будут ли выборы досрочные, когда они будут выборы, мне сказать сложно, но очень бы хотелось, чтобы одесситы... За эти три месяца, я думаю, знаете, стали мудрыми все. Или мне так хочется верить в то, что и одесситы стали мудрее, стали осознаннее, и больше там за гречку покрашенные скамеечки, детские площадки и так далее не будут слепо идти за теми, кто достаточно нажил за эти годы. Мне очень бы хотелось, чтобы в будущем городском совете, как и в областном собственном совете, мы с вами увидели а, много новых лиц. Новых лидеров, которые возникли на площадях, Майданах, представителей общественных организаций, эти ребята очень толковые, молодые, энергичные, они тоже любят свой город, не меньше нас с вами любят свой город. И они имеют свои планы, свои мысли, свои какие-то инициативы. Поверьте мне, они были бы достаточно эффективными в роли управление нашим городом. Дмитрий, когда вы говорите, поверьте мне, вы сейчас меня пытаетесь убедить, или э, вы все-таки обращаетесь к одесситам, к, к избирателям, которые ну, должны взвешенно относиться к своему выбору, и, в общем-то, сейчас есть шанс как раз увидеть новые те самые новые лица и перезагрузить власть. А я себя с вами, Алиса, от одесситов не отделяю. Я пытаюсь убедить себя, я пытаюсь убедить вас, я пытаюсь убедить всех одесситов, которые нас слышат, с которыми я встречаюсь, что сегодня, мы должны стать осознаннее, мы должны подходить к выбору и к выборам вообще совершенно по-другому. Ситуация, которая проходила в стране, должна нас многому научить. И, конечно, в стенах парламента должны появиться совершенно новые лица, новые люди, а не те, которые сегодня перекрашиваются и начинают создавать там группы, фракции и так далее и так далее. Конечно, нужны досрочные выборы в парламент. То же самое я хочу сказать и, нашим, и о наших местных законодательных органах, городском, областном совете. Абсолютно то же самое я хочу там видеть новые лица, которые родились сегодня, родились как личности с обоих сторон, которые сегодня должны прийти и от имени одесской территориальной громады заниматься городом. Они за Служили это. Что касается а, должности одесского городского головы, или как мы говорим, мэра, то это вообще отдельная история. Это уже 15 летняя но об этом мы поговорим. Карма нас да. преследует, когда но это отдельная история, это серьезный вопрос, это серьезная отдельная история. И если так сложится, что выборы будут назначены в самое ближайшее время, то всем нам, всем нам, Подчеркиваю, всем нам, Одесситам, каждому для себя, придется делать достаточно непростой выбор. Но вообще, как вы считаете, вот эти события, которые происходили на прошлой неделе, эти кровавые события, они э, дали людям уверенность в том, что они могут влиять на власть, что они могут изменить власть? Знаете, э, легкий вопрос. Очень сразу хотел ответить. Безусловно, да. Но. но такой осадок от этого, конечно, да, но какой ценой? Конечно, люди сегодня почувствовали в себе силу и уверенность, что они могут влиять на политику, на, на, каким на, на политику, на страну, на политиков, на, они могут влиять. Но Алис, каким, как какой кровью, какой ценой? Ну, сто ну, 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 убитых, ну, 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 ну сотни, сотни раненых что говорить этим родителям что говорить матерям семьям я не знаю я не хочу возвращаться и значит так где-то наверху вот так как-то распорядилась судьба что наша страна, наш город в меньшей степени наша страна, наши люди вот украина ну значит вот должна, должны были пройти через это это страшно. Это страшно, когда в 21 веке а, в центре Европы, в столице европейской страны, когда идут военные действия, это были военные действия, когда стреляют за кого, за что, почему, только потому, что политика последних лет а, просто достала людей. И политики. А, и политики, и, и политиков. Ну вот, так, значит, вот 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 таким образом. Наверное, трудно это, об этом говорить. Возможно, поверьте. это урок для власти в первую очередь, что власть работает для людей, для все, вся власть она работает для людей, она должна отчитываться перед людьми, должна по крайней мере. Вы знаете, если и это, это, эти события, эти жертвы и все, что мы наблюдали, не станет уроком для политиков. Ну, тогда последствия будут еще более масштабнее и еще более печальные. Мне очень хочется надеяться и верить, что это станет уроком для всех политиков, будь э, вне зависимости городского уровня, регионального уровня, общенационального, для всех и для каждого должно стать уроком. И люди должны э, чувствовать ответственность и отдавать себе отчет в том, что если они сегодня... Приходят к управлению страной, они должны нести полную ответственность, хотя бы перед теми, кто, кто доверил да, им это, кто доверил и перед теми, кто а, своими жизнями, да, ценой своих жизней, ну вот, вот как-то вот, повлиял да, систему. ситуацию, систему. И это нельзя забывать, ну это, иначе никому уже никто никогда не простит. Ну что ж, благодарю вас за эту беседу и напомню, что у нас в гостях был депутат Одесского городского совета Дмитрий Спевак.